Кто готов творить? Все к экранам. Начинается программа «Зеркальце». Здравствуйте, девчонки! В студии я, Юля, и вместе со мной Эвелина. Всем привет! Она нам прислала фотографию, где она сделала игрушку в форме дельфина и подставку под телефон. Ну, конечно же, мы пригласили ее к нам в мастерскую. Мы снова готовы всех удивить. Наши постоянные зрительницы знают, что из простой футболки можно сделать практически все. Сегодня мы покажем еще одну идею, как изменить футболку. На этот раз мы не будем ее кромсать вдоль и поперек, поэтому можно взять новую футболку или свою любимую. У нашей одежки появится лицо. А точнее, мордочка. Девчонки, смотрите во все глаза, как это делается. Все привыкли, что рисунки на футболке расположены спереди. А у нас зоной переделки будет рукав. Пришьем в футболке ушки и сделаем аппликацию мордочки. Эвелин, перечислим все, что нам понадобится. Конечно же, нитки, иголки и кусочки ткани. Черный драп. Белый. Джинсы. Вот такая пушистая ткань. Приятная. Да, и кусочек белого полотна. Итак, из чего же будут наши ушки? Я хочу пушистые. Здорово. Эвелина, а какое у тебя любимое животное? Кошка. Ну тогда давай вырежем треугольные ушки, как у кошки. Одинаково? Да. Вот такие ушки у нас получились. Отметим иголочкой места, где мы распорим ее по шву. Иголки крепим симметрично, выворачиваем и при помощи распарывателя делаем наши отверстия. Про историю футболки в нашей передаче мы рассказывали не один раз. Сегодня в любом шкафу футболки пестрят разноцветием, а в середине прошлого века их выпускали только одного цвета – белого. В 60-е годы 20-го столетия началась эра печати на футболках. Сначала бывшие солдаты наносили на них эмблемы боевых кораблей, а потом молодые бунтари стали выражать на футболках свои суждения и пристрастия. Одним из первых принтов на майке с рукавами в свое время стал всем известный Микки Маус. Одна готова, а теперь делаем вторую. Ну вот отверстие для ушек готово, можно пришивать, но не просто так. Придадим им форму вот таким образом и заколем иголочкой, чтобы было удобно пришить.
Ну вот, форму мы им задали, Красивые. как настоящие. Теперь можно пришивать. На самом деле ушками украсить можно не только футболку, но любую кофту, джемпер или толстовку. Девчонки, не путайте джемпер, кофту, толстовку и свитер. Это разные предметы одежды с разной историей. Кофту отличает застежка сверху донизу. Толстовка – свободный покрой и плотная ткань. Кстати, название свое она получила не благодаря теплому материалу, а от имени писателя Льва Николаевича Толстого. Это был любимый предмет его одежды. Свитер изначально был одеждой моряков и название свое получил от английского sweat – потеть. Джемпер отличается тем, что надевается только через голову и иногда имеет короткую застежку у горловины. Сегодня мы надеваем джемпер и на вечеринку, и на учебу, и на прогулку. А когда-то это был предмет спортивной одежды, отсюда его и название. Джемпер переводится «прыгун» от английского слова jump – «прыгать». Вот такие ушки у нас получились. А теперь мы будем делать глазки. Глазки, носик и ротик. Что же у нас получилось? О, так здорово! Осталось сделать глазки, ротик, и получится замечательная мордочка. Девчонки, попробуйте пришить ушки к своей одежке, а ваш любимый питомец поможет вам фантазировать. Если смотреть на вещи под другим углом, то можно увидеть на рукаве своей футболки звериную мордочку. И не бойтесь менять мир вокруг себя. Пока-пока! Увидимся в зеркальце.